На учебно-методическом сборе подводят итоги весеннего призыва и обсуждают задачи и проблемы, с которыми могут столкнуться в рамках осеннего. До его старта остается неделя, а значит, времени для подготовки у призывной комиссии не так уж и много. В зале около 200 человек. Все они имеют личное отношение к набору и отправке молодых людей в армию. Начинают обсуждение задач, которые поставлены перед Республиканским военным комиссариатом Минобороны страны. Отправки начнутся у нас после 20 октября. Отправлять будем задание у нас на республику 220 человек. Отправлять будем, как и раньше, во все виды рода войск. Отправлять будем по всей территории Российской Федерации, будут ребята служить наши. Перешли к проблемным темам. Главное из них – неявка призывников, с которой столкнулись в ходе весеннего призыва. Чтобы избежать подобных проблем, Заурбек Кадыбуров предлагает усилить работу по оповещению местных жителей. Помимо письменных повесток, нужно интенсивно проводить подворовые обходы и обновить базу военно-учетного стола, так как часто встречаются случаи, что по адресу, указанному в документах, призывники не проживают. Систематическая информация должна поставляться от всех органов власти, то есть ЗАГС, допустим, кто-то женился, кто-то умер или что-то имеется в виду, должны сообщать. Учебные заведения, если поступил, должны сообщать. Прописался именно, что, пожалуйста, паспортная виза имеется в виду, там, должны сообщать. Кто убыл вообще за территорию, опять должны сообщать. Иностранный гражданин поселился, пожалуйста, должны сообщать. И вот это все сообщать должны военкомат. Военкомат должен эту информацию все аккумулировать, ставить на учет и поддерживать. Если убыл куда-то, говорите куда. Военкомат должен отправить запрос, попросить именно, что там. На встрече также напомнили, что ужесточили наказание уклонистам от службы. Существенно выросли штрафы. За неявку в военкомат по повестке теперь могут взыскать с призывника от 20 до 50 тысяч рублей, а не 3, как раньше. В числе нововведений повышение максимального возраста для призыва в армию до 30 лет. По 714 обращений 123 нами установлено, что 123 гражданина являются студентами, 14 человек являются инвалидами. Было установлено, что 161 лицо не проживает по адресам, указанным в обращении. За пределами находилось 241 лицо. По каждому случаю направления к нам обращения необходимо возбуждать дело об административном правонарушении и, естественно, оформлять прибыль. По уголовным делам там немного сложнее, но тем не менее они возбуждаются за уклонение гражданина от прохождения военной службы. До 10-15 уголовных дел ежегодно бывает. Такая практика больше распространена в Молдавекском районе. На встрече отметили, что многих административное наказание никак не пугает. Ребята готовы попасть под административную ответственность и заклеймить себя судимостью. А судимых, как правило, в армию не берут, чем и пользуются молодые люди призывного возраста. И очень много случаев бывало, что судимость, все, анкеты отправляем, они не указывают или указывают. Ну вот приходит обратно. Сокрытие сведений, судимость. Какая судимость? Вот как Заурбек Мусаев сказал, был штраф, суд когда-то. И это является основанием для отказа. Все. Поговорили и о большом проценте больных среди призывников, проходящих медицинскую комиссию. Статистика показывает, из 10 человек годными оказываются только единицы. Отмечается увеличение количества граждан, признанных годными к военной службе по категории А и Б по сравнению с тем же периодом 2023 года. Тут может показаться, что в республике при призывном ресурсе более 20 тысяч человек очень много негодных по вердикту медиков. Как показывает практика, на самом деле просто человек, который знает, что получит военный билет по состоянию здоровья, намного охотнее проходит комиссию, чем тот, кто полностью здоров. Старший прокурор отдела по надзору исполнения федерального закона подчеркнул, что в этом году случаев коррупции со стороны тех, кто имеет личное отношение к набору и отправке молодых людей в армию, не выявлено, но были нарушения по организации набора ребят. В общей сложности было выявлено 55 нарушений закона, в связи с чем было внесено 23 представления об устранении нарушений, которые рассмотрены на долю коренных. Также в отношении работников ВУЗ было возбуждено 5 дел об административных правонарушениях, которые рассмотрены, работники были включены к административной ответственности в виде штрафов. В военкомате отмечают, они максимально подготовились к осеннему призыву и готовы оперативно решать возникающие вопросы. На момент 1 августа военный комиссариат выписали более 13 тысяч повесток и передали военно-учетным работникам для того, чтобы они их вручили.
Вопрос оповещения мы начали практически за 2 месяца до призыва. Так и это предусмотрено по законодательству. Призывные пункты, они готовы, комиссии созданы. Ну и с 1 октября призывные комиссии начнут работать. В завершении встречи работников военкоматов и глав районов, внесших заметный вклад в организацию весеннего призыва, наградили благодарностями и грамотами. А кубок лучшего районного военкомата республики забрал Малгобекский, как и по итогу прошлогодней призывной кампании. Зелимхан Калоев, Адам Гулоев, Акрамат Дасхоев, Магаз 24.